На этом объекте мы столкнулись с проблемой маленькой кухни. Для того, чтобы зрительно ее расширить, мы должны использовать различные подсветки и светлые тона. На полу у нас лежит неодом, керамогранит Persian Beige с карвингом. Очень красиво светятся и блестят на солнце и при подсветке прожилки. Стены также светлые и светлая кухня. Эффект глубины создает подсветка и такая вот неровная плитка на фартуке. Также мы очень хотели заказчице оставить памятную для нее деталь. Это винтажный стол кухонный. Мы отдали его реставратору, который великолепно справился со своей задачей и преобразил просто этот стол. И самое интересное, что цвет стола идеально сочетается с прожилками на плитке неодом. Вот так вот мы здорово это все дело разыграли. Так что, надеюсь, моя заказчица будет здесь счастливой.